История Египта описана довольно подробно, начиная с додинастического периода в Верхнем Египте примерно 7000 лет назад или 5-е тысячелетие до нашей эры и заканчивая последними фараонами, а также последующей историей вплоть до наших дней. И обывателю кажется, что мы знаем ее, эту историю Египта, прекрасно. Но спросите себя, какой фараон был последним? На ум сразу начнут приходить такие имена, как Тутанхамон, Рамзес I или Рамзес III. Кто-то вспомнит Эхнатона, кто-то Аменхотепа, а кто-то даже Птолемея Цезариона. Но нет. Историки, как обычно, все запутали. Может специально, может нет, но у нас родилась радужная картинка целостного государства, великой, могучей и загадочной империи, которая 5000 лет строила себе пирамиды и прочие великие храмы, дробила гранит другими камушками и таким образом создавала десятки тысяч больших и маленьких артефактов, от огромных пирамид до тончайших филигранных базальтовых ваз. А потом относительно мирно передала бразды правления римскому императору Гаю Юлию Цезарю и пошла спать на полку истории. Вы на канале «Эпоха недоверия», и сегодня мы уделим внимание Египту. В частности, узнаем, что обозначал священный символ Анх на самом деле, почему он священный и почему Египет был великим, а также почему и как он погиб. Поехали! Последний настоящий фараон Египта правил в 525 году до нашей эры. Звали его Псамметих III. И было это, как видите, очень давно, больше чем 2500 лет назад. А затем его сменил фараон Камбис II. Но это уже был не египетский фараон, а захватчик. Это был царь Ахеменидской державы, то есть Персидской империи. Сам Камбис был сыном Кира Великого, основателя Ахеменидской державы. Как это вообще произошло? Странностей в этом довольно много. Например, со стороны персов. Перед этим в битве с массагетами погибает царь Кир Великий. Согласно Геродоту, массагеты – это одно из скифских племен, которые жили в области вокруг Танаиса, то есть где-то рядом с современным Таганрогом. Та самая Троя. Получается, Кир Великий строил планы по захвату Скифии и Трои и шел на север. Но под Таганрогом его разбили, убив при этом и его самого. После его поражения власть перешла его сыну Камбису II, который не стал воплощать планы отца, не стал мстить за его гибель, но вместо этого пошел завоевывать юг, Египет. Это довольно странно, хотя все историки почему-то считают это логичным. Ну да, конечно, логично. Вместо того, чтобы мстить скифам за смерть отца, нужно напасть на более мощное государство – Египет, которое, к тому же, совершенно не собирается на тебя нападать и не несет никакой угрозы. Со стороны Египта было еще больше странностей. Предательство египетского флота и его переход на сторону персов, предательство части знати, очень удачная и внезапная смерть фараона Амасиса незадолго до войны и приход к власти его сына Псамметиха III. Египетскую армию предали также часть греческих наемников, перешедших на сторону персов. И как вишенка на торте, в Фивах, столице Верхнего Египта, выпал обильный дождь и ливень, что считалось у египтян тогда очень дурным знаком. Странно, правда? Почему дождь, да еще в Египте, считался дурным знаком? Наоборот, радоваться надо. Но чуть позже мы узнаем, почему для египтян это было плохо. Итак, в мае 525 года до нашей эры две армии сошлись у крепости Пелусий,
недалеко от берега Средиземного моря, и состоялась битва. Египетская армия была сильно ослаблена смертью фараона и предательством знати, наемников, вельмож и флота. А персидская армия была сильна как раз перешедшими на ее сторону предателями. И все равно битва была эпическая. Погибших с обеих сторон было так много, что посетивший поле боя спустя 70 лет Геродот рассказывал о горах костей египтян и персов, оставшихся лежать прямо там. И снова вопрос: почему горы трупов не были убраны в течение 70 лет? Почему их не съели звери, птицы, насекомые? Почему не поглотил ил от разливов Нила? Другими словами, в 525 году до нашей эры Персидская империя полностью захватила Египет. И на этом история Египта как цивилизации закончилась. Да, конечно, были восстания, но их безжалостно подавляли. Мощнейшую цивилизацию, которая существовала до этого 3000 лет, которая была способна строить величайшие сооружения в мире, способную обрабатывать камень как масло, уничтожила новенькая Персидская империя. На протяжении следующих 120 лет Египтом правили такие известные личности, как Дарий I, Ксеркс I, Артаксеркс I, Ксеркс II, Согдиан и Дарий II. И только спустя 120 лет очередное восстание завершилось успехом. И на трон снова сел египетский фараон Амиртей II. Надо сказать, что получилось у него это только благодаря тому, что одновременно с его восстанием вспыхнуло восстание в Анатолии, и большую часть персидского войска пришлось отправить туда. Поэтому оставшуюся ослабленную персидскую армию и удалось победить. Хотя пользы от этого было немного. Уже через 5 лет Амиртея II свергнул благодарный земляк Неферит I. Затем в течение 20 лет сменилось еще 3-4 фараона, а потом снова вернулась персидская власть. Но я бы не стал называть это вернувшееся после восстаний правление правлением египетских династий, чистокровным классическим египетским правлением. Сами подумайте, что там осталось от классических египтян за 120 лет правления персов, которые прошли железным катком по всему Египту, вплоть до Эфиопии. 120 лет – это смена минимум 6 поколений. А мы с вами прекрасно знаем, как быстро меняется история. Опять же, на примере распавшихся остатков бывших республик СССР. Для этого достаточно даже 20 лет. Достаточно взрастить всего одно поколение, которому преподать другую историю. А прошло 120 лет. И мы до сих пор прекрасно видим, что история Египта кем-то уничтожалась. Сбивались фрески, надписи, изображения фараонов и богов исправлялись, заменялись на новые. То есть пропаганда и переделка египетской истории шла непрерывно. И даже если за это время остались прямые наследники фараонов, что вполне возможно, но что они помнили из знаний их прапрапрадедов? Да, генетически это были все еще египтяне, но в головах у них уже не было никаких знаний, никакой культуры. Была лишь злость и память о том, что их свергли. Возможно, оставалось неистовое желание вернуть себе власть, но и только. И снова это можно напрямую наблюдать на примере той же Украины, Казахстана, других республик бывшей Советской империи и СССР. Прошло всего 30 лет, а они уже не считают себя русскими. А в Египте прошло 120 лет пропаганды. И вот, спустя еще 20-30 лет Персидская империя разрушается под давлением Александра Македонского. Само собой, от классического Египта к тому моменту осталось лишь упоминание в сказаниях, да памятники архитектуры, вроде пирамид.
пришла новая македонская династия Агриадов, которая продержалась всего 17 лет. А затем ее сменила более устойчивая династия Птолемеев. Греческое правление в Египте продолжалось почти 300 лет, и вот только потом пришли римляне. Они правили Египтом еще 650 лет, включая Византийскую Римскую империю. А потом снова пришли арабы, тюрки, мамилюки и прочие. Они построили в 970 году нашей эры новую столицу Египта – Каир, неподалеку от старого Мемфиса. Во всяком случае, так говорит официальная история. И многое в ней не стыкуется. Например, тот же Каир. Зачем туркам строить новый город, новую столицу всего в десятки километров от старой? И все, кто приходил до них, так и поступали. Династия Ахеменидов на протяжении 150 лет вполне довольствовалась Мемфисом. Греческие правители построили новый город, Александрию, но он был построен в 150 километрах от Мемфиса и играл стратегическую роль, и был портом. В этом есть смысл. А Мемфис при этом все еще оставался столицей и действующим городом. Нет, серьезно, если у вас уже есть прекрасный город, столица, который тысячи лет с великолепными дворцами, колоннами, домами и прочими прелестями, зачем строить другую? Даже если не хватает места для жизни, просто расширь границы этого города. Зачем придумывать новый? Мало того, ломать всю облицовку великих пирамид и тащить ее на строительство новых зданий в новом городе. Помимо того, что это просто фантастически тяжело, это еще и смертельно опасно. Ведь снять облицовку не так просто, как кажется. По-хорошему, снимать ее надо, начиная сверху, вытаскивая камни весом больше тонны из кладки и затем сбрасывая вниз. А для этого нужно как-то залезть на вершину по абсолютно гладкой поверхности облицовки, причем вместе с оборудованием. Или ломать их снизу на мелкие осколки, потому что вытащить 3-тонный камень неправильной формы с гладкой внешней стороной из ряда, где он придавлен тысячами, если не сотнями тысяч камней сверху, не получится. Нужно только выламывать. И при этом непрерывно находиться под угрозой обвала этих камней прямо на рабочую бригаду. Ладно, допустим, вы пошли на такой риск и начали разрабатывать пирамиду, словно каменный карьер. Тогда логично было бы идти дальше. Зачем снимать только и исключительно облицовку? Снимаю уж тогда все. Но нет, снята только облицовка, и то не везде. Верхняя часть облицовки пирамиды Хуфу или Хефрена, например, осталась на месте. Зато расшатаны другие камни, те, что в верхних ярусах и лежавшие сразу под облицовкой. И не просто расшатаны, а местами даже вытащены. Такое под силу, наверное, только сильному сейсмическому, тектоническому удару, но никак не людям. И даже не потому, что это невозможно, а просто потому, что затраченные на это усилия не идут ни в какое сравнение с получаемой выгодой в виде камней. А то, что турки начали строить новый город, говорит о том, что старого города Мемфис на тот момент либо уже не существовало, либо он был в таком состоянии, что легче построить новый город, чем ремонтировать старый. Эти факты хоть и косвенно, но неумолимо говорят о том, что египетскую цивилизацию постигла некая трагедия, связанная с катастрофой планетарного масштаба. Здесь была и тектоника, и засыпание песком, и вымирание растительности и животных. Именно так, а не просто нашествие персов, ахеменидов. И вот вам второй факт, говорящий о том же. В прошлой серии я очень много времени посвятил Геродоту и его описанию Египта. И не случайно. Дело в том, что большинство сведений о Египте мы узнаем именно от него.
Все прочие историки, такие как Страбон, Плиний и Диодор, как мы выяснили в прошлом фильме, являются, скорее всего, либо подделкой, либо списывали у Геродота. Это в том случае, если мы верим официальной истории, конечно. Так вот, Геродот описывал Египет как узкую длинную полоску цветущего рая в долине Нила, окруженную с обоих сторон цепью гор. В том месте, где горы кончались, недалеко от берега Средиземного моря, Нил разливался, образуя большую плодородную пойму с островами, в том числе с одним большим островом, практически перекрывавшим доступ в это ущелье. Образовывались эдакие ворота в египетское царство, которое с двух сторон было надежно защищено горными цепями, словно крепостными стенами. Мало того, на вершинах этих горных цепей стояли также укрепления и аванпосты. Это хорошо показано на картах Франческо Берлингери от 1482 года. В общем, напасть на такое изолированное царство с боков было невозможно. Оставался только один вход в него, в том месте, где кончались горные цепи. Для того, чтобы защитить такое царство от внешнего вторжения, достаточно было перекрыть этот самый вход в ущелье. Возможно, именно поэтому захватить Египет не удавалось никому на протяжении тысяч лет, вплоть до V века до нашей эры. Ровно до того момента, когда горные цепи не оказались засыпаны песком, а внутренний оазис на многие километры превратился в пустыню. И сразу после этого держава ахеменидов легко покорила ослабленных катастрофой египтян. Ангх. Кстати, если вы посмотрите на карты, составленные именно по геродотовским описаниям, те самые Франческо Берлингери, например, то нельзя не обратить внимание на сходство этой карты со знаменитым египетским крестом Ангхом. Сейчас поясню. Дело в том, что несмотря на большую популярность у разных мистиков, значения этого символа до конца так и не определены. Известно, что он точно связан с понятием «жизнь», «бессмертие», «вечность», «мудрость» и еще что-то связанное с защитой. Это не точное знание значения символа, а выводы, следующие из контекста, в котором он упоминается. Подчеркиваю, точного значения до сих пор не знает никто. Все известные значения символа получены только и исключительно из контекста, в котором он упоминается. Само собой, фантазия людей, особенно склонных к мистицизму, неисчерпаема. А потому, несмотря на то, что точного значения этого символа до сих пор никто не знает, версий существует огромное количество. И, естественно, каждый автор считает, что только он знает истинный смысл этого знака. Например, по одной из версий, Ангх видится моделью мироздания, где круг или петля наверху – это солнечный диск, символизирующий бесконечный цикл времени, смерти и возрождения. Перекладина – это горизонтальный план существования, Земля, воплощенный мир. Вертикаль – это связь между Землей и дуатом, миром богов, пространством невоплощенного. Туда уходят умершие, чтобы получить возможность переродиться и выйти в свет нового дня. Вот как-то так видится этот символ различным мистикам. Однако, если вчитаться в эту формулировку и попытаться понять, что все это значит, то вырисовывается полная чушь. Какой-то мистический набор красивых слов, который не означает на практике ничего. Во-первых, солнечный диск не вытянутый, как на Ангхе, а круглый. И вообще в египетских письменах он изображается иначе. Во-вторых, фраза «перекладина как горизонтальный план существования и связь с миром мертвых». Она звучит вообще нелепо. Сами подумайте. Перекладина, ладно, план существования. Причем тут вообще фараон?
Зачем при каждом удобном случае размахивать этим планом у всех на виду, чтобы что? Чтобы показать бессмертие фараона или что? Даже если его боготворят, он точно не бессмертен. Или зачем еще размахивать этим символом направо и налево? Конечно, в этот момент появляется универсальная отговорка для всех – и мистиков, и официалов. Древние египтяне были глупыми и верили, что фараон бессмертен, или что-то в этом роде. А с чего мы решили, что знаем, какими были древние египтяне? Вы их видели? Вы с ними разговаривали? Единственное, что мы, современные люди, можем знать о древних египтянах точно, это их постройки. И судя по тому, что мы до сих пор не можем сделать ничего подобного, глупые как раз мы, а не они. Мне видится смысл этого знака гораздо более простым, более понятным и приземленным, и главное, практичным. И в этом случае он также может быть употреблен во всех перечисленных смыслах, то есть жизнь, бессмертие, вечность, мудрость и что-то связанное с защитой. Но при этом почти без мистики и новых сущностей. Как мы прекрасно знаем, многие цари, особенно европейские, всегда изображались с символами власти в руках. В нашем европейском случае это, как правило, держава и скипетр. Скипетр – это, по сути, палица, булава, моргенштерн, дубинка, то есть оружие, способное покарать или завоевать. Оружие вообще является неотъемлемым символом царской власти в любой точке планеты, где есть человек. Поэтому логично, что и в изображениях египетских богов и фараонов мы тоже видим плеть, символ силы, оружия. Второй символ в руках, как правило, олицетворяет саму власть, точнее царство или империю, которую держит в руках монарх. В нашем случае это держава, символизирующая, очевидно, земной шар. А вот у египтян это почему-то Ангх. Иногда встречается еще некий посох. Видимо, не видя практического наглядного смысла в этом символе, мы логично решаем, что это нечто религиозное, и фантазия начинает работать на полную катушку. Но если поверить Геродоту и картам, составленным по его описаниям, то получается, что Ангх просто изображает эту самую узкую горловину, которая является входом в египетское царство. То есть Ангх – это буквально ключ от египетского царства. Вот посмотрите, нижняя перекладина Ангха как раз совпадает с ущельем между горных цепей, ведущим в египетское царство. В том месте, где горы кончаются, организован барьер из цитаделей, место входа в царство. А чуть дальше, за пределами этого барьера, огромный остров, образованный Нилом, на котором стоят аж 2 города-крепости. Они так и называются: цитадель Нило, то есть буквально Нильская цитадель, и цитадель Херкле, то есть цитадель Геркулеса, Геракла. Все это место, все пространство между горными цепями – это единая цепь городов-крепостей и укреплений. Вот чуть правее крепость Цитадель Героев, закрывающая обход вдоль моря. Позади ее дублирует еще одна цитадель Ангеро. На самой горной цепи над ними еще сразу 2 цитадели Моти. Перешеек между Средиземным и Красным морем перекрывает еще ряд цитаделей – Кассио, Герро и Орио. А перед ними еще одна цитадель Палит. Средиземноморское побережье Египта тоже охраняет сразу несколько цитаделей, выстроенных в ряд вплоть до Александрии. Далее на запад количество цитаделей резко снижается, и благодаря этому мы понимаем, что со стороны Ливии Египет серьезной угрозы, в общем-то, не ждал. Что, кстати, подтверждается поведением того же Александра Македонского и Камбиса II,
которые короновались именно как фараоны, по обычаям египтян, именно для того, чтобы ливийцы не нападали с запада. И они не нападали. Очевидно, чтили законы. А вот с остальных сторон Египет угрозу ожидал и готовился. И этот самый остров был последней линией обороны перед входом в ущелье, ведущее в царство Египет. Вот этот остров с крепостями у входа в ущелье и является кольцом Ангха. А все вместе символизирует буквально ключ ко входу в египетское царство. То есть точно такой же символ власти, как и держава, обозначающий то, что и должен – земли, которыми владеет данный царь или фараон. Кстати, во многих случаях на фресках Египта как раз и показано, как какой-либо бог вручает фараону Ангх. То есть, как мы сейчас понимаем, тупо ключ от царства. К богам мы с вами вернемся чуть позже, а сейчас обратите внимание еще на несколько деталей. У входа в ущелье скопилось множество городов, напоминающих нам о других цивилизациях. Например, уже упоминавшиеся в прошлом фильме Троя. Причем на самом деле их целых две, даже три. Первая внутри ущелья, то есть как бы под защитой, а вторая снаружи, называющаяся Трояна. Рядом с ней находится город Вавилон, а чуть левее целый регион, называющийся Скифией. Можно также увидеть город-крепость Афродита. И все они рядом с Мемфисом, современным Каиром, то есть со столицей. Довольно странный нюанс. Столица за пределами самого государства. Причем пирамид там еще нет. Далее по карте на протяжении всего ущелья город за городом сплошные цитадели. И там тоже есть Троя или Троица. Есть город Птолемей и даже Афины. Таким образом, Египет, согласно этой карте, был поистине неприступной крепостью, где могло погибнуть любое войско, для которого поход внутрь этого ущелья был однозначно дорогой в один конец – в ад. Однако, несмотря на это, ахемениды, персы, взяли Египет в 525 году до нашей эры неожиданно легко. Словно бы все эти укрепления разом исчезли. А может, так оно и было? Помните, в самом начале я говорил, что у египтян считалось очень дурным знаком проливные дожди. И удивлялся, почему так? А все просто. Ливневые дожди затопляли ущелья, увеличивали количество воды в Ниле, который дополнительно разливался. И вода заполняла ущелье, мешая его оборонять. Поэтому всей армии в полном составе пришлось принять бой на равнине у крепости Пелусий. А после ее поражения крепости внутри ущелья оказались пустыми. Земля богов. Нужно внести ясность по самой этой карте. В ней много скрытых, но важных нюансов. Во-первых, вы наверняка обратили внимание, что большинство городов на ней греческие. И это неудивительно, ведь основана эта карта на более старой карте Клавдия Птолемея, который жил за 1300 лет до этого. Эти карты были созданы, когда Египет был уже 300 лет греческим, а затем еще 180 лет римским. То есть коренных египтян не существовало в природе к тому моменту уже лет 500 или даже 600, если вспомнить про власть ахеменидов. Это важный нюанс, который официальные ученые-историки регулярно приводят в пример, почему на картах Древнего Египта греческие названия городов отождествили, переименовали. Но нет, эта логика ломается об самого Геродота. В прошлом фильме я уже показывал, что тот же Геродот, например, четко черным по белому говорит, что египетские боги и города называются по-гречески и пишутся одинаково,
именно одинаково, а не подобно или тождественно. Более того, некоторых чисто египетских богов Геродот никак ни с кем не отождествлял, а называл правильным египетским именем. Например, Исида у него была именно Исидой, а никакой не Афродитой. Исида отдельно, Афродита отдельно. То же самое с Зевсом и Амоном Ра. Зевс у него отдельно, и ему поклоняется практически вся Африка, а Амон отдельно. И у него отдельное царство в Африке, которое так и называется царство Аммониев. И снова повторюсь, есть прямое заявление Геродота, что дословно не греки принесли богов в Египет, а наоборот, египтяне дали грекам богов с теми же именами, которые у них и сейчас. Геродот снова подчеркивает, что это не отождествление, а египетские боги носили именно те имена, которые и у греков, и звучали и писались они точно так же. Кстати, давайте проверим это на одном примере. Вот греческий бог солнца – Аполлон. Давайте напишем это имя чуть иначе, но чтобы внешний вид букв плюс-минус совпадал. Что мы получим? Амон – египетский бог солнца. Конечно, это звучит как жонглирование словами, которым по сути и является. Но давайте попробуем еще пожонглировать. В греческом языке есть слово, близкое по звучанию – аммос. И знаете, что оно означает? Песок. Причем в обыденном разговорном употреблении сахарный песок. Сахар. А Египет засыпан именно песком. И на русском языке слово «песок» означает то же самое – песок. А в разговорном, обыденном название пустыни Сахара звучит так же, как и по-русски «сахарный песок». Да, в общем-то, и по-английски пустыня и сладкое звучат одинаково – десерт. То есть в этом словесном клубке более глубокая связь, чем может показаться на первый взгляд. И одним лишь жонглированием буквами в угоду конспирологии это не объяснишь. Связь, безусловно, есть. Так или иначе, можно быть уверенным, что в Египте времен Геродота многие города назывались именно по-гречески и в честь греческих богов. Тот же Гелиополис или Гераклеополис, то есть город Солнца или город Геракла. Да, Геракла, по словам Геродота, в Египте почитали наравне с Зевсом, а в некоторых местах даже больше. Конечно же, историки в который раз скажут про стилизацию и греческое влияние, но есть один важный нюанс. Геродот, согласно той же официальной истории, жил в 400 году до нашей эры. А это значит, что в тот момент еще никакого греческого влияния не было и быть не могло. До завоевания Египта Александром Македонским с последующей греческой гегемонией оставалось еще 80 лет. Зато в этот момент Египет находился уже 120 лет под властью ахеменидов, персов. То есть, если бы Геродот действительно жил в 400-х годах до нашей эры и писал о Египте ровно то, что видел, то названия городов и богов у него были бы либо египетские, либо персидские. Ну, если верить официальной науке, то персы также первым делом переименовали и отождествили бы египетские города и богов со своими. Разве нет? Но нет. Геродот в данном случае словно бы и вовсе не замечает власть ахеменидов и предсказывает многовековую власть греков в будущем. Забегая вперед, скажу, что Геродот очень даже замечал ахеменидов, и более того, его первая книга полностью посвящена как раз им и Киру Великому. Начиная с этого момента, начинают закрадываться нешуточные сомнения в подлинности датировки времени жизни Геродота. Но идем дальше. Если смотреть карту Франческо Берлингери дальше, то ущелья и горы заканчиваются примерно через 500-600 километров на юг. Точнее сказать очень трудно,
поскольку карта все-таки довольно схематичная. Приходится использовать уже известные современные ориентиры, такие как длина Красного моря, например, а они дают довольно приблизительные результаты. Тем не менее, узкая длинная полоска долины Нила между гор примерно через 500-600 километров заканчивается. Горные цепи соединяются в одну сплошную стену, в которой вырублен очень узкий проход, через который течет сам Нил, и можно выйти в настоящее египетское царство. А перед входом в него, еще внутри ущелья, Нил снова разделяется, образуя еще один большой остров, который называется Элефантина. Геродот о нем тоже писал. Современные историки считают, что он находится рядом с Асуаном, и тому есть подтверждение. Якобы на современном острове Элефантина найдено много костей слонов. Ну да, слоны, Элефантина, кости. Видимо, в других местах Африки слонов вообще не было. Так себе доказательство, если честно. На древней карте это один большой остров, тогда как сейчас это целый архипелаг больших и маленьких островков на Ниле. Хотя город Асуан на карте напротив него действительно есть. Там он называется Суана или Суене. Переставляем ровно одну букву с конца слова вперед, и получается Асуан. А вы говорите, словами не жонглировали? Зато его положение, этого города, объясняет наличие в нем каменных карьеров. Это было место в самом отдаленном участке ущелья. Место, в котором Нил пробивал себе дорогу через горы, сквозь горы. И все, кто хотел идти дальше, должны были пройти, видимо, сквозь темные недра гор. Нубийцы называли этот город Диб, что означает крепость, дворец. И, учитывая, что практически все города в ущелье были крепостями, этот город был явно особенным дворцом, особенной крепостью. Но самое интересное в самом Луксоре – это название дали ему арабы. И тут они почему-то не постеснялись переименовать и отождествить. А до этого город назывался Фивы, так же, как и греческая столица. И это тоже вроде как понятно. Греки дали свое название, не постеснявшись на этот раз переименовать и отождествить. А египтяне называли его Уасет. Проблема в том, что на этой карте я не обнаружил ни Луксора, ни Фив, ни Уасета. Ни одного из этих городов на ней нет. Зато есть остров Элефантина и еще масса греческих городов. Да, на более поздних картах, например, 1550 года, Фивы или Thebaya уже присутствуют. Но зато исчезают Аравийские горы. Кстати, остается характерный изгиб Нила, который в те времена вел сквозь горное ущелье, а теперь просто изгибается. Но остатки гор в тех местах все еще заметны. Ну хорошо, а что же там дальше, за ущельем? Куда ведет тропа сквозь горы? А дальше обширная равнина, за которой расположено целое царство, защищенное с запада и севера опять же горной цепью, с востока морем, с юга пустой местностью. В этом царстве огромное количество греческих городов. Именно это место и охраняло ущелье длиной в 600 километров. Именно это и есть тот самый древний Египет. Сейчас это территория Эфиопии, Судана, Эритреи, Южного Судана, Джибути и Сомали. Но тогда это все был Египет. На карте так и написано «Эфиопия сотто Египто», что означает «Эфиопия под Египтом» или просто «Эфиопская часть Египта». Не забываем, что Эфиопия тогда – это просто название территории, региона, вроде Европы, а Египет – это уже царство.
Именно здесь расположено огромное количество остроконечных нубийских пирамид, вершины которых были разрушены в 1830 году экспедицией Джузеппе Ферлини. Он разрушил около 40 пирамид и достал оттуда сокровища настолько высокого качества обработки, что по возвращении из экспедиции он долго не мог их продать, поскольку никто не верил, что такое качество обработки золота и камней могло быть в Эфиопии тех времен. Однако здесь находятся не только остроконечные пирамиды и золотые сокровища. Именно здесь также расположены базальтовые каменоломни Аксума, в которых добывали базальт, в том числе и для пирамид Гизы. В частности, для облицовки малой пирамиды Менкаура. Именно тут стоят невозможные 30-метровые базальтовые стеллы, украшенные филигранной резьбой по камню на протяжении всей своей длины. Напомню, что когда европейцы пытались одну такую стеллу перевезти в Европу, в Ватикан, то пришлось распилить ее на 3 части и везти на кораблях по кускам. Но в 21 веке их вернули и снова по частям. И поставить удалось только с применением современной техники, и то не сразу. То есть, судя по всему, именно тут и находилась основная цивилизация, основное египетское царство. Тот Египет, что мы знаем сейчас, и верхний, и нижний, это, судя по всему, лишь врата. Врата в настоящий Египет, где правили сами боги. Но самое интересное находится еще южнее. Постепенно с карты исчезают города. Они остаются только узкой полоской вдоль берега Индийского океана, а вглубь континента их уже нет. Помечены лишь территории. Вся Африка южнее современных Сомали, Судана и Эфиопии называется Эфиопия Интериор, то есть внутренняя Эфиопия. И мы лишний раз убеждаемся, что Эфиопия тогда это название региона, а не царства. Далее, вглубь континента, на границе с пустой картой появляется крепость и надпись «Элефафаги Эфиопии». То есть, судя по всему, эфиопы – пожиратели слонов. Интересный народ, видимо. Далее на юг и вглубь континента появляется регион Дели Эфиопии. И там тоже крепость. В переводе это означает буквально «сумасшедшие эфиопы». Дели – сумасшедший или бешеный. А еще в самом центре Африки, в абсолютно безлюдной зоне, находится регион, названный Агисимба-Магна, что в переводе означает буквально «божественные силы великие». Вот как хотите, так и понимайте. Но мне кажется, именно тут и обитали боги этого региона. Зевс, Геракл, Аполлон и прочие. А Верхний, Нижний Египет и Главный Египет были лишь воротами к нему. Кстати, одна из гор в этом регионе так и называется Зифа, гора Зевса, а соседняя называется Ант-Асы Эфиопии. Эфиопские анты и асы? А еще одна гора называется Меска, что-то созвучное то ли с Меккой, то ли с Москвой, то ли с мечетью. И все это название то ли гор, то ли городов, стоящих на вершинах этих гор. Чем не входы в подземные бункеры? И теперь еще легче и буквально воспринимаются фрески, на которых египетские боги передают фараонам ключ Ангх, потому что это буквально ключ, ворота от царства богов. И фараон – это глава государства, их охраняющего. Может показаться, что эта местность безлюдна просто потому, что там пустыня и пески, но нет. При переносе координат на современную карту получается, что это очень богатая растительностью местность. Но она до сих пор действительно почти безлюдна. Это один из самых огромных участков на Земле, где одновременно богатейшая жизнью территория и одновременно почти безлюдная.
примерно такая же, как наша Сибирь и тундра, только там джунгли. Это бескрайняя территория от Уганды до Камеруна, от Конго до Центральноафриканской Республики. И практически полностью это национальные заповедники, такие как Национальный парк Бома, Национальный парк Саутерн, природный заповедник Чинка и Национальный парк Радом. И хотя они называются парками, но территория, которую они охватывают на 1000 километров с севера на юг и на 2500 километров с востока на запад, то есть неизведанная земля площадью 2,5 или даже 3 миллиона квадратных километров, на которых властвуют только джунгли, крокодилы, слоны и частные военные компании всех стран. Что они там делают, кстати? И это только в северном полушарии. А она, эта зона, идет и ниже, к югу. Если считать суммарно, то эта территория может быть увеличена еще в 3-5 раз. Почему эта плодородная, богатая жизнью земля до сих пор так и не цивилизована? Итак, вот что получается. На некой огромной территории в Центральной Африке находится земля, где обитают боги, или во всяком случае проявляются их великие силы. На самой границе этой земли с местом обитания людей находится зона, где живут какие-то сумасшедшие эфиопы, буквально сумасшедшие. Судя по всему, прямой контакт с богами очень сильно действует на психику. Далее находится пограничная область, где живет очень много людей и народов. Там много городов, там у фараонов и царей есть древние технологии, которые они регулярно применяют. Эта область отделена от остального мира либо пустыней с запада, либо горным ущельем длиной 500-600 километров. Это ущелье изобилует городами-крепостями, и оно, это ущелье, является ключом к стране богов. Ключ от этого ущелья вместе с обязанностью охранять его передают боги египетским царям и фараонам. Об этом напрямую говорят египетские фрески, что египтяне и делают. Звучит очень фантастично. Но вернемся к Египту. Помните, перед входом в ущелье, ровно как и в самом ущелье, очень много городов, носящих странные названия. Нет, я не про греческие города, тут все более-менее ясно. Я про такие города, как Троя и Вавилон, про Скифию возле Мемфиса. Откуда они там взялись? Ведь Вавилон находится в Персии, в современном Ираке. Троя находится как минимум в Турции, а как мы выяснили в прошлых сериях, Троя находилась вообще в современном русском городе Таганрог. Скифы жили в Причерноморье, также на территории России и даже дальше в Сибирь. Как все они оказались возле ворот Египта? Кто-то слишком сильно фантазировал? Нет. Все эти города были действительно основаны троянцами и вавилонянами. А рядом действительно жили скифы. И да, все они переселились в эти места поближе к вратам Египта. О каждом из этих эпизодов подробно рассказывает Геродот, как и почему это случилось. Но если посмотреть на картину в целом, то создается впечатление, что это толпа возле пункта пропуска, где скопились представители всех народов в ожидании возможности пройти к богам. И некоторым это даже удается. Во всяком случае, городов, созвучных с Троя, там как минимум 3. Один снаружи ущелья, второй сразу внутри и третий уже в земле богов. Похожая история и с Вавилоном. Один Вавилон напротив Мемфиса, а второй уже в земле богов. И вся эта схема прекрасно работает до некоего ключевого момента. Затем происходит нечто плохое. Сначала, словно по заказу, складывается цепь странных случайностей с потопом в конце, который
не дает оборонять Египет в ущелье, выгоняя армию в прибрежное болото. И вот в этот момент приходит армия ахеменидов-персов. Понятное дело, что после победы у Пелусии сопротивления почти нет, и он захватывает все вплоть до Эфиопии. Затем, спустя какое-то время, египетские ворота, ущелья, ключ к земле богов и вовсе засыпает песком на сотни метров. Города-крепости оказываются глубоко под слоем песка. Персидское царство неожиданно оказывается в опустошенном виде, и тогда приходит армия Александра Македонского. Если вы смотрели мои фильмы об Александре Македонском или сами читали Плутарха или Ариана, то наверняка помните, что легкость, с которой он завоевывал персов, говорила о том, что, скорее всего, это была не регулярная армия, а огромная толпа вооруженных беженцев. Возможно, это косвенно говорит о том, что та катастрофа не остановилась и продолжалась некоторое время. За это время, вероятно, само персидское государство сильно ослабло, и их самих уже надо было спасать. Египет вообще сдался без боя. Сопротивления не было ни от египтян, ни от персов. У Плутарха Александр так и говорит своим побратимам, военачальникам, перед своим великим походом: если мы не сделаем это сейчас, то сделают другие, и нам уже ничего не достанется. Дословно. То есть последствия некоего катаклизма очевидно были. Кстати, и Геродот упоминает об этой череде несчастий, длиной в 3 поколения, но уже в отношении Египта. Есть и другие косвенные свидетельства некой природной катастрофы, происходившей в те времена. Помните, в самом начале я рассказывал о первом завоевании Египта персами ахеменидами. Конечно же, персы в лице царя Камбиса II желали пойти в своих завоеваниях дальше и сначала двинулись в сторону оазиса Сива, того самого, к которому потом ходил Александр Македонский. Но войско персов не дошло. Вся армия в размере 50 тысяч воинов была засыпана песком и погребена в пустыне. Тогда оставшаяся армия пошла на юг, то есть в то самое настоящее египетское царство. Сначала Камбис II послал в Египет за пределами ущелья посланников с предложением к тамошнему фараону просто сдаться по-хорошему. Разумеется, ответ был отрицательным. Тогда он двинулся туда армией. Но его армия смогла пройти только 20% пути, как внезапно начался голод. Причем такой сильный, что персидское войско дошло до каннибализма. Ему пришлось развернуться и пойти назад, но по пути начался мор, и большая часть оставшегося войска тоже погибла и была занесена песками. И снова, обратите внимание, во-первых, почему Камбис сразу не пошел в ущелье? Очевидно, что оно было столь же непригодным для прохода персов, как было непригодным для обороняющихся. Во-вторых, после его неудавшегося похода не было никаких сведений о каких-либо других походах персов туда. Но тем не менее, эта территория каким-то образом стала им подчиняться. А затем все высокоразвитые цивилизации там исчезли. В-третьих, на поход Камбиса историки очень удобно списывают уничтожение множества городов и артефактов Египта. Считается, что он сжег и Серапеум, и Мемфис, разграбил Рамессеум и так далее. Гелиополь, кстати, почему-то пощадил. Но самое главное, снова трупы, остатки его армии, якобы засыпанные песком, продолжали лежать после этого веками. Холмы с погребенными телами его армии продолжали показывать аж при Октавиане Августе. Это почти 600 лет спустя. То есть была некая катастрофа, сначала залившая проливными дождями ущелья,
ослабившая египетское войско, которая помогла персам победить египтян. А затем эта же катастрофа, сменившая дождь на песок, породившая голод, уничтожила и самих победителей. Наличие настоящего египетского царства за пределами горного ущелья объясняет и еще одну историческую нестыковку, о которой мы с вами говорили в прошлом фильме, когда построили пирамиды. А именно место действия событий исхода. Тогда мы с вами пришли к выводу, что они точно происходили не в Мемфисе, скорее всего в Луксоре. Но полное отсутствие Луксора на этой древней карте в любом виде наталкивает на мысль, что реальная столица находилась еще дальше вглубь Африки. Скорее всего, где-то в том месте, которое историки называют царством Аксум. Сейчас это территория республики Джибути и Сомали. Да, понятно, что это выглядит совсем уж фантастично, но именно там находится единственное место в Красном море, которое можно действительно перейти за одну ночь. Узкий перешеек между Красным морем и Индийским океаном, шириной как раз 20-30 километров, то есть длина одного перехода. И это же объясняет, почему евреи просили и умоляли египетского фараона их отпустить. Они просто не могли сбежать. Узкое горное ущелье полностью контролировалось войсками фараона. А пойдя в сторону моря, они не вызывали никаких подозрений, поскольку бежать там было действительно некуда. И фараон спокойно отпустил их туда. И если бы не свершилось чудо или природная катастрофа, которая обнажила дно моря, то евреи никуда и не делись бы. Просто некуда. Что ж, вот на этом, пожалуй, в этом фильме все. Продолжение следует.